Всем кек, с вами Китекс, и сегодня у нас механизм с Жекой. Поздоровайся. Всем привет. Вот вы думаете, вот что вот это? Я думаю, это просто какая-то дверь. Это не дверь. Ребята, это мусорка. По рычагу вам открывается вот такая мусорка, в которой можете скинуть весь ваш ненужный вот хлам. То есть она закрывается, и для механического вашего дома все будет очень пригодно. Перейдем к постройке этого. Оно делается очень даже просто. Здесь, получается, ставим липкий поршень. На этот липкий поршень ставим любой блок, который понравится, но я выбрал кирпич. И вот такой вот механизм ведет у нас, получается, к рычагу. Вот этому вот рычагу. И то есть, когда вы жмете рычаг, она у вас закрывается и открывается, и закроется, и когда вот так можно делать. Вот, ребята, перейдем к второму нашему механизму. Да, у нас сегодня два простеньких механизма вместо одного хорошего. Давай. Этот механизм называется камин, так как он очень даже просто делается тоже и пригодится для домов ваших. Что на самом деле занимает не особо много, с которыми вот с другими каминами, которыми я видел. Но вот этот камин, думаю, не знаю, самый такой пригодный. По нажатию кнопки это все зажигается, по нажатию другой кнопки это все тушится водой. Нажимаю еще раз кнопку эту, и вода, получается, у вас обратно уходит в раздатчик. Да, Идем очень. к постройке. Постройка очень простая. Вы, получается, ставите 3 раздатчика. Там у вас находится адский камень, который сам загорается и никогда не гаснет, пока вы сами не затушите. Здесь из раздатчиков идут, получается, повторители. Идет рацион включения именно огня. Получается, если вы хотите заморочиться, вы сделаете вот такую вот штучку, чтобы здесь сразу поставить блок. И получается кнопка, чтобы у вас как бы была более, даже не знаю, как сказать, более компактно. Вот так вот все должно быть. Вот, ребята. Что же будет, если, получается, вы поставите вот этот раздатчик, это сама штучка, вот, которая все тушит. Это тоже по нажатию кнопки, естественно, и делаете все очень просто. Ставите раздатчик редстоун. Но здесь, думаю, блок ни к чему, можно просто, получается, из раздатчика сразу же. Вот, ребята, думаю, это для вас все очень просто, вы сделаете без каких-то лишних там ваших каких-то проблем, это делаете все очень легко, и думаю, вам видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, с вами был Акитекс И Жека. Все, всем удачи, всем пока.